бул я насліла снікоготу адвокатуру прийшли со мной При здається що то було так давно коли в руках тримаю цей альбом нам було абсолютно все одно не маючи нічого мати все зароші не купити тільки час він всі нас методично поділи когоогось він опустился да, это мероприятие, встреча выпускников. Мы хотим, чтобы это стало традицией. Чтобы это было, скорее всего, будет приурочено, будущие мероприятия будут приурочены к дню, дню адвокатуры, который является и днем факультета адвокатуры. И это было бы такая вот параллель, которая бы связывала факультет и связывала бы людей, которые в будущем становятся адвокатами и не забывают о своем родном доме, который сделал из них специалистов. Ребята, что то старались? И, безусловно на высочайшем уровне сейчас выступят. И мне бы хотелось, чтобы у вас было прекрасное настроение. Сегодня пятница. Впереди выходные, впереди сплошные праздники. Я вот только вернулся из суда, там уже сейчас у нас такая. Ну, все, уже встречаемся в феврале где-то, ориентировочно, потому что сейчас ну, день суда, день адвокатуры, новогодний и так далее Поэтому хотелось бы вам в всем пожелать эмоции, что у вас больше добрых людей. Ну, и если это все будет совпадать, хоть как-то